И вот реклама новой стиральной машины Канди. Вот так она выглядит новая. А так выглядит она покоцанная. В компании Эльдорадо. Эта стиральная машина имеет загрузку 5 килограмм. Также есть отдельное место, где вы можете засыпать свой порошок любой фирмы, любой марки. Также смягчитель для белья. Очень большой размер люка позволяет засунуть большой размер любой вещи. Допустим, ног! Вот так. Очень плотно прилегает дверка, поэтому невозможно... Не будет никаких у вас проблем с протеканием. Эргономическое стекло. Ну и также, то есть, о чем мы говорили, очень большой барабан, куда можно засунуть что угодно. Допустим, ногу. Ну, в принципе, и все.